Мы собрались здесь не зря. Вы прекрасно знаете, кто здесь сейчас собрался. Это участники, призеры, победители э, национального этапа международного конкурса Intel Artsy. Финалисты которые конкурса у нас поехали И финалист который у нас пришел. В этом году у нас радостное событие. Один из финалистов — киевляне. То есть здесь собрались только участники от города Киева. Те, кто в силу наших неосознанных обстоятельств не смог участвовать основном мероприятии, ну, мы посчитали необходимым а, порадовать вас всех встречи друг с другом, поздравить вас от лица организаторов, от лица спонсоров, немножко поговорить о том, как это было, и наконец-то, чтобы, как называется, награду нашли своих героев, чтобы вы получили и сертификаты, и призы, и медали, и наконец-то смогли сказать, мы это сделали и действительно, вот у нас есть и утверждение. Да, ну, хочу, во-первых, поблагодарить всех организаторов этого конкурса за вашу работу. Я уже третий год подряд принимаю в нем участие под руководством моего научного руководителя. Хочу вас также отдельную благодарность вам выразить. И хочу сказать, что каждый год я очень с большим трепетом и желанием жду этого конкурса, потому что действительно приезжают люди со всей Украины, то есть конкурс действительно имеет статус международного и чувствуется, что то есть очень много идей, очень много разных взглядов, очень приятно послушать критику своей работы членами жюри и в то же время с своими которые... то есть присутствует очень действительно конструктивный диалог между участниками конкурса, многие между собой общаются, обмениваются идеями, то есть как бы очень тяжело увеличить значение Мероприятий. І я хочу ще раз всі, Хто це організував, щоб ми продовжали в майбутньому відстраювати такі события. Спасибо. Дуже хочу подякувати вам за цей конкурс, адже він надихнув мене на якісь подальші винаходи у майбутньому. Також я знайшов тут багато нових друзів. Побачив дуже цікаві роботи і взагалі дякую вам за цей конкурс. Добре, дякую всім. Александр, сегодня мы узнали, что вы едете в Лос-Анджелес. Зайду издалека. Говорят, что в честь победителей конкурса называют звездами малые звездные планеты. Так вот, скоро ли мы узнаем, что в честь вас называют на звезда или планета? Mm -hmm. Давайте дождемся, собственно, мая, увидим, как все закончится, а потом, если что, возьмете через интервью. Отлично. А о своих амбитах какие были планы какие остались? Конечно же, да. да. А, да. Ну, в общем, что можно сказать? Сейчас а, еще, несмотря на то, что я уже являюсь профессионалом, да, вот, впереди еще куча работы, там да, нужно а, документации, и нужно писать, как этот проект дальше писать в США с а, более лучшей стороны, поэтому работаем. Работаем с руководителем КПИ и непосредственно с представителем этого Киева. Татьяна да. Васильевна, расскажите, пожалуйста, в целом, как прошел конкурс и, и вот идейное настроение, что мы знаем, что вы были в многих странах. Ну, во-первых, я знаю. Думаю, что меня будут смотреть студенты КПИ в первую очередь. И э, хочу сказать, что э, большое спасибо и преподавателям, и студентам, которые уже пятый год организовывают этот конкурс для Украины. Это национальный этап международного конкурса, интеллайса, самого большого конкурса для школьников. Казалось бы, школьники и КПИ какое-то имеют отношение, но школьники – это будущие студенты. И очень важно, чтобы эти студенты пришли не просто с хорошим знанием предметов, а с некой мыслью или идеей, над которой они работали с научной точки зрения. Мы понимаем, что это очень важно для науки и вообще для экономики в целом. В Потому что если мы сравним и посмотрим на конкурентоспособность стран, то конкурентоспособность Украины еще оставляет желать лучшего. Но из чего состоит индекс конкурентоспособности? Одним из составляющих, понятно, там есть и макроэкономические показатели, но есть индекс э, инновационной готовности. И вот здесь Украина, к сожалению, как и другие страны СНГ, э, это самый низкий показатель из всех индексов по э, конкурентоспособности. Поэтому мы э, как бизнес э, верим в то, что если мы будем поднимать инновации в Украине, то конкурентоспособность каждого, кто занимается инновациями, и в нашей стране в целом будет руководить. Поэтому я очень желаю студентам КПИ а, не просто хорошо учиться, этого мало сейчас в этом мире. Нужно, чтобы быть успешным, нужно владеть навыками 21 века, нужно быть и проактивными, нужно э, уметь решать проблемы, нужно видеть эти проблемы. Нужно уметь работать с сотрудничестве, уметь эффективно коммуницировать, обрабатывать большие потоки информации. То есть есть навыки 21 века, -го которыми нужно обладать, чтобы быть успешным, чего я желаю выпускникам, студентам КП, выпускникам и участникам. Тамила, ты заняла первое место на интернетех. Это грандиознейший результат. Расскажи о своих чувствах и о планах на будущее. Те, що я на перше місце, це не лише моя заслуга, а, мабуть, навіть більшою мірою заслуга мого наукового керівника, без нього не було навіть цієї роботи взагалі, не кажучи про такі десятки. Щодо відчуття, то мене ну, дуже сильно вразило, те, що попри те, що тут всі є конкурентами, я відчувала неймовірну підтримку навіть з боку а, тих людей, які просто мною змагалися від і а, також була деяка підтримка навіть де з боку Жорі, тому що вони не лише оцінювали роботу, казали, вказували на деякі помилки, вони також вказували, де а, можна свою роботу доповнити, чи щось виправити. А щодо подальших планів, а, можливо, деякі більш масштабні дослідження, не знаю, якщо можна так сказати. Захводіть мір. Анна, сегодня вы получили премию от Ассоциации женщин-исследователей земли. Да? Это шикарно просто. И э, расскажите, пожалуйста, о своих дальнейших планах и намерениях. Э, данный про проект я mm -hmm. планирую как-то реализовывать и самосовершенствовать. Э, и для этого свою работу даже опубликовала в журнале донецкого издательства, который называется Кибернетика, информатика, числивальная, ну техника. И для этого вот я опубликовала свою статью, что в дальнейшем она ее кто-то заметил и эту статью использовали для своих каких-то дальнейших исследований и какие-то инновации в свои работы вводили. И я думаю, моя работа как-то в дальнейшем будет полезна для науки украины как например за границей ну, к сожалению украина не так не такого уровня как за границей имеет уровень науки и я думаю что вот с каждым годом наша украина будет расти вот в сфере вот таких наук компьютерных технологий я думаю моя работа какой-то такой внесет свои какие-то инновации что-то новое и поможет как-то развитию науки и я очень э, счастлива, что вот сегодня я даже была награждена дипломом от Ассоциации женщин-исследователей НИЦ. И очень как-то Правда, я очень получила массу удовольствия и так очень поражена, что как-то моя работа замечена вот среди остальных работ, и как-то действительно поможет и будет полезной. Еще хотелось бы услышать какое-то энергетически позитивно заряженное пожелание потенциальным участникам и капышникам. Ну, знаєте, Якщо б вже про, про в тематики цього конкурсу, то е, я тут можу лише відтворити е, досвід е, організаторів цього конкурсу світовому масштабі Інтела. Вони, як правило, в таких випадках закликають е, е, учасників і переможців концентруватись на ідеях. Які не просто корисні, а які можуть змінити світ. І ми всі знаємо, що, що є ідеї, і, на щастя серед випускників КПІ багато таких, які ідеї, яких змінили світ. Так що от по бажанням майбутніх учасників, що вони заряд такий несли, щоб розробки їх були рівня. такого, что изменить свет. А в этих стенах, в стенах КПИ, я думаю, это буде традиція такие, я думаю, что это будет.